Какая песня у тебя ассоциируется с Мелитополем? Яникс, хочу к тебе. Ты раскрывала мой талант, 100 тысяч очень сладких раз. И я помог тебя вернуть, но я боюсь банальных фраз. Ну вот это вот самый лучший город на земле. Этот город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Айова маршрутка. Это не шутки, мы встретились маршрут. Скорее всего, молодость мод. Мы прожигаем молодость на высокой скорости, на высокой скорости. Yeah.